Всем хаюшки, ребята, с вами я, Дмитрий, и сегодня я начинаю свой видеоролик про вот Блиц с другом. Ну, ребят, как всегда, начинаем. И сейчас, перед тем, как начать видео, попрошу только об одном, конечно же. Я сейчас могу показать даже вам. Это свою страницу. Это вот общение с моими подписчиками, мои бро, вот, да, вы видите, но я вот так вот здоров, мне вот, мы переписываемся, вот очень много тут переписок, мои братишки меня приветствуют очень хорошо, спасибо вам, что вы со мной. Ну чё, вот он, Владислав Павлов. Ребята, кто хочет попасть в видосик, легко попросите меня, я все сделаю, все. Заходи в танки, да? Заходи в танки. Так, заходи в танки. Все, я погнал в танки. Мне сразу должен загрузить? Нет, не сразу. Обновление 6.2 уже World of Tanks Blitz 14 августа. Я очень рад. Карту уже опробовал. Уже был первый бой вот у меня на той карте. И он был победный. Это очень хорошо. Мне понравился, катка понравилась. Я вышел в этой катке, я играл на ИСУ-152 и затащили. Так, вот он. Погнали. Ты начал? 5 боев. 3 боя. 3 боя. Потому что у меня сейчас время, и я буду работать. 3 боя. Угу. Так, я ему вроде отправил 3 боя. Вот таким образом, Владислав Павлов, Вадик тебя буду так называть. Я тебя всегда вот, либо на ютубе сижу, я тебя вот так пишу, всегда отправляю. Но я не захожу тупо вот. То-то, то-то. Жду, пока синхронизация данных будет. Так, победа, я понял, да? Принять. Сейчас я задачу выполню, чтобы получить заветную. Так, все. Ну чё, погналите, чё, выбираю эту катку мы проведем, наверное, давайте на чем? У меня много танков, у меня очень много танков, давайте, на чем? Я еще буду покупать танки. Так, на чем? Ну, он думает, да? Давайте, первая катка на... Конечно же, вы сами знаете, на чем? На фугасном монстре. Вот он, АМХ КДК у него, да? Эх, погнали. Чего поч? Видео не хочу долгим делать. Блин. Ну в следующем видосике можно попробовать 5 боев. Я буду тогда его останавливать, возобновлять. Может, и на 10 минут пойдет. Опять долгие загрузки, как я это не люблю. Вот так я могу и АФК сделаться, ребят. Проблем у меня с Wi-Fi нету, как вы видите. Сколько у меня процентов? 50%. Мало. Грузи, загрузи. Ой, гляньте, как лагает. Вот так я АФК могу сделаться на минуту. Так точно. И мы сливаемся. Ой, как прикольно. Он там. Ой, братиша. Я его сейчас попытаюсь высветить. Нет, его я там не высвечу. Так, ну там еще он там есть. Пацики некоторые. Вот я сейчас бульдога могу подзорвать. Нет, его уже подзорвали. Лагает. Лаги, уйдите. Может, вам не будет видно лаги, а вот у меня они сейчас жесткие, я на пантеру выхожу. Падла.
Не, я так не успею на него Но это плюс то, что... Опа-на. Нет, я его уже не вижу. Сейчас. А со свертухи. Ах, его сметанка забрала. Никак нет, я тоже хочу забрать. Как так точно? Ты же забираешь, а я нет. Опа-на, к нам пожаловали гости. Лев, тигр 1 и Ис. Погнали-те. А теперь просим помощь. Так точно, так точно. Так. Ребята, на моем канале больше выходит видео про танки. Если вы хотите другие видосики, просите. Выцеливаю. Куда? Там еще песня сердцеедка идет. Ой, на Муз-ТВ я слышу. Так кто меня оттуда кидал? 400. Кто такой храбренький? Ой, лев. Гудбай, мазафака. А, как больно, 400. Ну, это ему еще не полные. Не зашла альфа еще. Ему хана. Я вот так буду стоять, ребят. Мы, походу, слили. И мы вдвоем. Я пока выглядываю, братиш. Я не буду выкатываться. Не, зря. Тигр 1 сейчас будет выкатывать. Держаться бы вместе. Ой, еще капец. Конечно, капец, блин. Я попытаюсь с того фланга заехать. Мне надо помогать братише, но... А вот он и тигр. А, выходит. Все. Ждет моего выката. Выкачу. Лагает! Лагает! Мне хана. Мне 600 урона. Лагает, ну все, из-за лагов. Спасибо, лаги, огромное вам спасибо, лаги. Обожаю я вас, лаги. Лаги, спасибо вам. Ой, как меня бесит эта игра с лагами. Просто... Он просто у меня едет, как не знаю кто, блин, 3000 лет уже едет, или сколько он уже едет, там я уже не знаю. Этим временем, блин, Эйнштейн бы умер при рождении. Какой помощник в бою, блин, из-за лагов, спасибо. Ну да, вот ты вот настоящий результативный игрок. Я какой помощник в бою? Я там, ну да, я 750 там настрелял, что там, плюс-минус. Давайте на фугасницах тоже долго нельзя играть, я поменяю. Значит, зачем? Потому что, вот, все, 13 на 13. Голду я пока не буду. Давайте ИСУ-152 опять, а потом на... Ну, вы сами знаете, на ком. Ой, бачат. Против конвей. 2 конвея. Это взводные. СТ-1, Т-49, Т-59, ИС-3, за нас ИСУ-152. Гусь. Ёлка такая, 90-е. ВКшка. Мышь. Як-тигр. И тоже бачат. Опять, видите? Я просто не понимаю, что за лаги. Вот, что за лаги? Ребята, пожалуйста, помогите. Это лаги. Вот, не люблю я эту игру. То, что она долго кидает меня. Вот именно меня. Опа-на. А прикольно. Лягуш, привет. Что за лягуш? Ты лягуша. Я, походу, понял. Это игрок под ником Лягуш.
Пока я его не вижу, правда, против. Таракан. Не, я не вижу лягушу. Так. Мышь едет туда, к СТшке. О, к СТшке хорошо бы проехать. Конвей. Не хотелось бы от него получать большой урон. Остановись, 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 остановись. Ну. Я бронебойными стрелял. Фугасница. Не хана. Ну сос! Сос! Бачат вонючий. Я не хочу больше снимать видео, ребят. Просто вы сами знаете из-за чего. Называйте меня раком. Я не знаю, кто я еще. Если я и есть он, я просто расстроен. Аккаунт у меня тоже плохой. Не буду его обзывать матом. Промолчу, в общем. Турбосливы идут. Он просит сос. А что, простите, с ВК Рачела, как и я. Он стоит, забился в стенку, не знает, что делать. Все. Вот они его встретили. О, промазал. И вот его Ту-49 и конвей встретили. Тайп 59. И вот зачем ты на них выкатываешься, если они могут выкатить, а ты после кинешь им? Но ты умер. Давай, наблюдатели тебя, мальчик мой. И мышь остается один против. Ой, 5 противников, которые его сейчас разберут за 5 сек. Что я сказал, требовалось доказать. Турбослив, он даже написал на ок. Сейчас. Я ему напишу. Рак я. Потому что, блин, я еще не рад тем, что 16 подписчиков, ребят. Прошу, попросите своих друзей или вот кто впервые на моем видео или кто. Прошу вас. Просто нажмите кнопку подписаться. Просто нажмите эту кнопку и все. Просто нажмите подписаться и все, больше ничего не нужно. Просто подписка. Если вам нравится видео, лайк. Все. Мне больше ничего не нужно. Я прошу только об одном. Ой, блин, у меня 16 подписчиков. Я просто не знаю, чем мне затягивать вас, чтобы было интересно. Буду я снимать очень суперские видосики. Например, 1 сентября пытаюсь снять, по крайней мере. Планшет я навряд ли возьму с собой. Вот, например, футбол могу заснять. Но это надо планшет брать, а планшет он у меня огромный, огромнейший. После надо телефон, если хочешь через Bluetooth скинуть это видосики или через Шарейт. А это очень долгая система. Плюс, я не знаю, монтировать видосики или нет. Вот как назло кидают на 8 или на 9. Прикольный рандом. Ребята, эту хитрость скоро удалят. Мне все равно. У меня хитрости нет. Glafi.com снимает уже видео, да? Ой! По мне стреляли. Я почти АФК. Я уже шотный АФК. Вот они как крысы. Увидели, да? Стоит.
Рубрика «Играем молча, вот Блиц». Лаги, вонючий. Я больше не буду играть. Все. Я не хочу даже больше играть. Все, ребят. Выхожу. Всем спасибо, ребят, что посмотрели мой этот тупой видеоролик. Я так его буду называть. Тупой видеоролик. Просто очень жесткий видеоролик. Спасибо, кто посмотрел это видео до конца. Я даже не буду просить лайк. Не надо лайк. Вот, если я заслужу здесь, то ставьте здесь. Больше ничего. Просто подписка. Ну все. С вами был я, Дмитрий Исаев. Не забывайте подписываться на мой канал, ставить лайк и нажимать на колокол. А ставить лайк не надо. Так что, всем пока. С вами был я, Дмитрий Исаев. Всем пока. Удачи.